Добрый день, добрый день, добрый день, дорогие друзья. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Это ваш брат Приска из Монреаля. Аллилуйя. И, конечно же, я рад снова выйти в эфир, чтобы поделиться Словом Божьим. Бог благ, Он прекрасен и Он чудесен. И как я всегда говорю, как только первый подключится, думаю, что сможем начать. О, настолько Бог прекрасен. Я благословляю ваши дома, благословляю вашу жизнь. И знаете, я хотел сказать следующее. Вы можете найти все видео, которые именно в рамках этой передачи «Помощь и святилище». Все видео мы можем найти на YouTube. Если вы напишите «Приска Лалисини» или просто «Помощь и святилище», там все видео вы сможете найти. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Богу! Итак, я прочту книгу «Деяния апостолов». Очень известная история. Глава 16. Деяния апостолов, 16 глава. Эта история очень известна нам, особенно те, которые уже знакомы с Библией. Эта история касается Павла и Силы, когда они были заключены и брошены в внутренней темнице. Но я убежден, что ты будешь благословен, поэтому просто будь внимателен, сначала прослушай и потом делаешь выводы. Читаю 16 с 25 стиха. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога. Узники же слушали их. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, и у всех узы ослабели. Темницы же страж, пробудивших и увидев, что двери темницы отворены, извлек меч и хотел умертвить себя, думая, что узники убежали. Но Павел возгласил громким голосом, говоря: «Не делай себе никакого зла, ибо все мы здесь». Аминь. Не делай себе никакого зла, ибо все мы здесь. Сегодня я хотел бы немножко продолжить ту тему, на которой я последний раз остановился. Эта тема касалась служителей, или же руководителей, или же лидер домашней группы, или же просто лидер. Я понимаю, что очень часто идет споры, слуги или служители, или лидеры. Послушайте, что хоть одно, хоть другое, суть в одном. Иметь сердце, готово помочь, готово служить. Вот. А все остальное, это просто, знаете, это демагогия. Спасибо за ваши приветствия. Приветствую вас, Лена. Приветствую вас, те, которые со мной онлайн. Рад, что вы поддерживаете. Рад, что вы со мною. Рад, что вы уделяете это время для того, чтобы просто также принимать слово от вашего брата из далекого Монреаля. Но близко вашему сердцу. Итак, я говорю о служителях. И в прошлый раз я говорил именно о том, если вы помните, историю по поводу самарянка, встреча Иисуса с самарянкой. Я показал там, что на самом деле очень важно, чтобы
носитель видения, чтобы человек, который является носителем видения, возможно, вы муж, вы глава семьи, возможно, вы руководитель предприятия, возможно, вы священнослужитель. Просто какая бы ни была разница, вы человек, который ответственный за видение. То есть именно вы задаете тон. И тогда я показывал, настолько важно, чтобы вы продолжали держать фокус. Даже если остальные, которые с вами, или сейчас людей, они идут покупать хлеб или так далее. Я просто показал, что Иисус с учениками, 13 человек, были голодные, но зато 12 пошли за хлебом, один остался. Ну, как-то ненормально. И когда Иисус оставался один, он смог продолжать делать то, ради чего он пришел. Почему? Потому что видение было именно у него, но не у учеников. Потому что именно то слово, которое Бог, то поручение было именно у него. Насколько важно, чтобы ты и я, никто, мы никогда не теряли фокус. Не теряй фокус. Если Бог тебе что-то показал, Бог дал тебе, не теряй это. Тебя будут люди поддерживать. Слава Богу, конечно, это правильно, это хорошо. Но если они не будут, я показал грань, что ты должен оставаться в видении. Поэтому, когда ученики пришли, они были удивлены. Спросив, но кто ему принес кушать? Они между собой говорили. Мы же все ушли. Неужели кто-то пришел, принес ему кушать? Он говорит, нет, пока вас не было. Я здесь был. Я с женщиной говорил. И моя воля это исполнить волю пославшего меня. Вот мой хлеб. То есть Иисус, даже когда другие ушли, Он продолжал. Знаете, когда будете служить, когда ты в бизнесе, у тебя проекты, нет разницы. Знаете, будет время, когда люди... Они будут заниматься своими делами. Они скажут, извини, у меня там именинник, извини, у меня там работа, извини, у меня того. Поэтому тебе нужно понимать, что ты должен быть жертвенным, ты должен быть готовым пострадать, попотеть, там, я не знаю, что нужно. Ты должен все делать, чтобы сохранить видение. Это не просто, но это не невозможно. Поэтому сделай все, чтобы сохранить видение. Даже когда у тебя нет поддержки. Когда поддержка есть, конечно, слава Богу. Но когда нет поддержки, продолжай служить. Потому что Бог дал тебе видение, и Он знает, что ты сможешь достичь. И идя за видением, посмотри на качество прежде всего. Иисус не побежал сразу за тысячами. Он, Иисус Христос, провел время, проповедуя этой одной женщине. Но потом через эту женщину мы уже видим, что весь город был. Поэтому не пренебрегай. Даже будь один человек, служи ему от сердца. Все, что ты можешь, вкладывай. 2, 3, нет разницы. Не ищи тысяч, не ищи массы. Служи качественно. Делай все, что ты можешь. Аллилуйя. Поэтому это была грань, которую я показал в прошлый раз. Но сегодня я хочу показать другую сторону. Почему? Потому что иногда, знаете, когда мы это сильно фокусируемся, иногда может казаться, что пастор, он супермен. Нет, он не супермен. Или там бизнесмен, или служитель, или, я не знаю, руководитель, супермен. Нет. Это просто сердце его готово все делать. Сердце его просто в хорошем смысле болит за дело, который Бог поручил ему делать. Поэтому он не может просто так сидеть, сложа руки и видя, как эта вещь не делается. Он будет готов брать. Если нужно что брать, он возьмет. Нужно пахать, он будет пахать сам. Нужно убирать. Если нужно, никого нет, он возьмет веник, он будет убирать. Нужно покрасить, он возьмет, он будет красить. Хоть некрасиво получится, но он постарается делать. То есть он готов все делать. Почему? Потому что он знает то, что Бог дал ему. Он переживает за это видение. Он молится за это. И он готов платить цену. Да, но с другой стороны, я также показываю всем нам, на самом деле, что служитель, там, руководитель или кто угодно, он тоже человек из плоти и крови. Поэтому отрывок, который я взял сегодня, из Деяний апостолов 16 главе, этот отрывок, я, конечно, прошу прощения у всех богословов, потому что я этот отрывок не буду использовать именно в рамках этой истории, как оно там идет. Поэтому я понимаю, что сказать мне, ну, это неправильно, там не так изучали, там по-другому должен быть. Я понимаю, о чем эта история.
a tom što Pavel ici la ni bili v temnici zaključeni, potom bila akaka zimetrisieni kada tam proslavljeni i cepi upali i ani pazom zakachili uiti i to človek, to jest ja znaju etu istoriju. No ja beru просто некоторые стихи, чтобы говорить совсем о другом. Просто эти стихи, они возьму, я их беру как референс, просто как основа. Но я не пойду в том, как об этом здесь написано. Я прошу заранее прощения. Потому что я просто хочу выделить одну мысль из этих стихов. Я опять прочту эти стихи, и я скажу мысль, которую я хочу поделиться сегодня. Около, это Деяния апостолов 16 глава с 25 стиха. Около полуночи Павел и Сила, молясь, воспевали Бога. Узники же слушали их. Вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, и у всех узы ослабели. Темничный же страж, пробудившись и увидев, что двери темницы отворены, извлек меч и хотел умертвить себя, думая, что узники убежали. Но Павел возгласил громким голосом, говоря: «Не делай себе никакого зла, ибо все мы здесь». Вот именно здесь я хочу заострить внимание, я повторяю. По герменевтику я понимаю, что мы можем объяснить. Я не об этом. Я знаю, что суть этой истории о том, что Павел и Сила, они прославляли, они молились, они воспевали Бога. Поэтому здесь суть о силе прославления, о силе хвалы. То, что хвала, она разрушает твердыни, она разрушает оковы лукавого. Когда ты хвалишь Бога, цепи падают. Когда ты хвалишь Бога, двери открываются, темницы открываются. Я согласен, да и амин. Я не об этом. Я просто верю эти стихи, чтобы другой показать. Теперь, что я хочу показать? Стих 8, вернее стих 28. Но Павел возгласил громким голосом, говоря: «Не делай себе никакого зла, ибо все мы здесь». Не забудьте, что я продолжаю говорить о служителях и о руководителях, о пасторах, о тех людях, которые, возможно, вы сами являетесь лидером какого-то служения, или же вы пастор, или же вы служитель, или же вы бизнесмен, или же вы руководитель какого-то предприятия, или своего дела, я не знаю. Или вы член церкви, или же вы просто какой-то человек, который подключился. Я хочу показать главную мысль здесь, на их словах. Темничный страж был ответственен за эту тюрьму. То есть на тот момент он был главный, он был ответственен, он отвечал за все происходящее там. Ему вопрос молитвы, хвала, поклонения, там он... Давайте это пока немного оставим, я показываю другую мысль. Происходит землетрясение. И во время землетрясения, конечно, которое мы знаем, что это от Бога, и во время землетрясения просто двери открываются, цепи падают, то есть узники получают свободу, они могут уйти. И Павел говорит: не делай себе никакого зла, ибо все мы здесь. То слово, которое я хочу сегодня сказать, хочу, чтобы ты это услышал. Дорогой друг, пожалуйста. Любой руководитель, любой пастор, любой служитель, человек, который ответственный, знаете, когда происходит землетрясение, когда происходят какие-то катаклизмы, если брать сейчас, то, что сейчас происходит в теле Христа, то, что сейчас переживает церковь, особенно в американском континенте, где очень много ограничений, что служить становится труднее. Очень много ограничений. Нет такой свободы, что служить как вы хотите. Нет. Допустим, где я нахожусь в Монреале, максимум разрешается 25 человек на богослужение. Даже если у вас зал на 5000 человек. При этом и дети считаются. И грудные дети считаются в этих 25. Даже если в вашей церкви 10 000 человек, на богослужение разрешают 25 человек максимум. Вы понимаете, то есть становится трудно. Церкви имеют здание. Я говорю практические вещи, которые нужно и оплачивать. Из-за ковида, знаете,
Просите меня, но у многих охладила любовь. Вера пошатнулась. Потому что люди были дома, как-то отвыкли и служение, отвыкли и жертвовать, и поддерживать церковь, и поддерживать служение и так далее. То есть, пасторы, служители, руководители, я беру, вы можете взять в бизнесе, нет разницы. И в бизнесе тоже много бизнесменов, они это время пережили очень трудно. Для них это катаклизм, это словно землетрясение. И когда это произошло здесь, землетрясение, это темничный страж, который был ответственный, который был руководителем. Извините, я не умоляю Павла, я просто беру пример. Извините меня прекрасно, поймите правильно. Я просто беру пример, чтобы показать мысль. Темничный страж. Настолько, когда это землетрясение, он понимает, что когда такие вещи происходят, дверь открылись, конечно, узники, они убегут. Кто останется? Святые, друзья, насколько важно, чтобы в это время, когда такие кораблекрушения, когда такие события происходят, когда в церквях, знаете, не поймешь, кто верит, кто не верит, когда люди на самом деле очень подавлены, они в депрессии, этот страх на них наваливается. Тут, знаете, в церквях, особенно в Америке, правда скажу вам, возможно, в некоторых местах вы не знаете об этом, тут церкви закрываются. Особенно церкви, которые маленькие, они закрываются. Потому что люди не становятся из-за ковида. И второе, конечно, они не в состоянии оплачивать здания, места аренды, где они собирались, где они могли иметь место для молитвы. Мы не дочитываем верующих. И здесь, когда темничный страж, он увидел ситуацию, он хотел себе, написано здесь, 27 стих, темничный страж, пробудивший и увидев, что двери темницы отворены. Он хотел себя, как сказать, он хотел умертвить себя. Но это я беру образ. Я хочу сказать одному лидеру здесь, одному пастору, одному служителю, одному бизнесмену. Пожалуйста, я понимаю то, что ты проходишь. Что словно, знаете, все двери открыты, кто куда убегает. Умертвить себя, это когда, это не сразу взять кинжал и себя вонзить, нет. Это когда ты разочарован уже от видения. Когда ты уже потерял всю надежду. Ты видишь, да, все, ну что мы можем делать? Церковь опустела. Но Бог-то не изменился. Бог остался Богом. Ты можешь Богу продолжать служить. Но я говорю сейчас не о пасторе. Я показываю, о пасторе говорю в другой раз. Вы можете посмотреть предыдущие. Я сейчас говорю о другом. Я хочу говорить о тех людях, которые в церкви. О тех, которые окружают. Смотрите слова Павла. Как хочется в таких моментах, как хотелось бы, я лично, как пастор, как служитель, возможно, ты как бизнесмен, возможно, ты как руководитель, что когда кризис, когда землетрясение, когда просто вашему делу бьют, просто волны бьют вашему кораблю, чтобы были люди, которые придут, скажут, дорогой служитель, дорогой пастор, дорогой руководитель, я не знаю как. Я хочу, чтобы слова Павла, мы с тобой, кто-то из церкви сказал об этом своему служителю, своему пастору. Что послушай, пастор, не делай себе никакого зла, не переживай, не падай в депрессию. Ибо все мы здесь, мы не убежали никуда, мы не исчезли, мы с тобою все еще, мы с тобою. Как хочется, чтобы были те люди, которые скажут, словно, как Павел здесь сказал этому темничному стражу, что не переживай, не бойся, мы не шли никуда. Мы здесь. Как хочется, дорогие, чтобы верующие, чтобы вы в это время, тяжелое время, непростое время, чтобы вы поддерживали своих пасторов, чтобы вы поддерживали своих служителей, чтобы вы в это время показывали им свою поддержку. Вы не знаете, через что они проходят. Вы не знаете, какие переживания, какие стрессовые ситуации. Во всем этом, знаете, вы идете, вы спите и так далее, да. Он сидит, он думает постоянно, как завтра, как церковь, как видение, как скорректировать этот ковид, что нам нужно исправить, что поправить, как теперь по-другому служить, как организовать это онлайн-служение. Можно ли, у нас есть ли у нас все ресурсы, есть ли у нас все, что нужно, чтобы организовать онлайн-служение. Знаете, возможно, нет людей. И, знаете, столько вопросов поднимаются, как хочется,
Как хочется, святые, как хочется, дорогие друзья, чтобы в это время были люди. Некоторые начнут говорить, мы знали, видите, вот нету, да, у него нет веры. Если у него была бы вера, церковь бы росла бы и так далее, и так далее. Во время землетрясения и катаклизма одному Богу известно. Но хочется услышать слова Павла, чтобы были те люди, которые скажут: не делай себе никакого зла. Не в смысле не делай себе зла, не убей себя. Не делай себе зла. Чтобы те пришли, пастор. Мы понимаем, что происходит в церковь. Мы знаем, что пожертвования упали. Мы знаем, что люди сейчас особо не посещают. Но мы будем продолжать. Мы с тобой. Мы поддерживаем. Это наша церковь. Это наш дом. Мы будем приходить. Мы будем помогать всем, что можно. Скажи, чем мы можем помочь, чем мы можем поддержать. Послушайте, как хочется увидеть этих людей, те, которые скажут: мы с тобой. Во времена землетрясений это время, когда на самом деле не только вам нужна помощь. Это время, когда вашим служителям им так нужна ваша помощь. Вашим лидерам, вашим пасторам им так нужно, как же они хотят услышать слова Павла из книги Деяния апостолов, 16 глава, стих 28. Не делай себе никакого зла. Не переживай, пастор. Не падай духом, мой начальник. Не переживай, мой наставник. Мы здесь, мы с тобой. Мы пойдем, мы пройдем это. Не только ожидайте, что пастор вас ободряет. Но послушайте, он тоже человек. Он тоже человек, который нуждается в поддержке, в вашей поддержке. Как это важно. Как это важно, чтобы мы друг друга поддерживали. Святые, как это важно. Есть время, когда он вас поддерживает. Но есть время, когда ему нужна ваша поддержка. Когда нашим служителям, нашим руководителям нужна наша с тобою поддержка. Я убежден, что это слово поможет тебе. Я убежден, что это слово поможет мне. Я не осуждаю никого в этом слове. Но я просто хочу сказать, дорогие, что ваши руководители, что ваши начальники, что муж в семье, дорогая жена, ты не знаешь, о чем муж думает, какой у него ответственность иногда. Просто приходи, говори: дорогой, я понимаю, что не просто эти времена, которые мы проходим, но мы их пройдем, у нас есть Бог. Дорогой пастор, мы вместе. Мы вместе. Мы вместе. Мы пройдем это. Дорогие, не скупитесь на эти слова. Не скупитесь. Этим самым ваш пастор, ваш руководитель, ваш лидер, он еще ободрится. Он еще поднимет крылья. Он еще, это даст ему еще уверенность. Конечно, мы на Бога уповаем. Конечно, мы смотрим на Бога. Конечно, наша уверенность только в Боге. Да и амен. Мы все еще люди. Я говорю о практических вещах. Я говорю о практике. Я не говорю теорию. Я говорю практику. Пусть Бог благословляет нас. Пусть Бог благословит тебя, дорогой друг. Как я всегда говорю, если вы благословены через эти передачи, пожалуйста, делитесь на вашей странице. Или же отправляйте людям в мессенджер. В мессенджер. Пусть они тоже слушают. Пусть они тоже ободряются. Пусть они тоже ободрят своих служителей. Это послание ободрения. И для служителей, и для членов церкви, для всех служителей вместе, для пасторов. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Я благословляю ваши церкви, благословляю ваши дома и провозглашаю господство Иисуса Христа. И я утверждаю, на самом деле, что мы вместе служим. Есть пастор, потому что есть паство. Есть паство, потому что есть пастор. Иисус показал нам этот пример. Давайте будем вместе сообща служить. В конце концов, мы дети Божьи все.
i nam нужно друг другу ободрять. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Пусть Бог вас благословляет. Я благословляю вас. И хочу сказать напоследок. Иисус на троне. Вернее, Иисус все еще на троне. С миром Божьим. Благословение всем нам. Аминь.